Привет! Новые машины пошли как-то совсем с отделкой плохо, да, все об этом говорят, и именно поэтому я себе заказал вот такую посылочку. Называется антискрип. Сегодня мы будем делать антискрип на своем автомобиле, то есть именно подклеивать все соединения пластиковых деталей. А именно у меня вот на двери, знаете, вот это где зеркала открываются, закрываются, где ручки, вот это вот все там как-то так очень плохо приделано. И все это дело, когда включаешь музыку на полную, все барахтит прям вообще, гремит. Мне это жутко не нравится, и сегодня мы это все дело с вами исправим. Кстати, заказывал я с доставкой от России, и пришло вообще очень-очень прям быстро. По сути, это такой поролончик с двухсторонним скотчем, что ли. То есть мы отклеиваем и приклеиваем его. Все. Тоненький поролончик такой. В общем, посмотрим, как будет в действии. Ну, вот такая вот проблема, значит. Вот это вот ходит, и когда включаешь музыку на полную, она прямо дребезжит. Конечно, там колонки стоковые стоят, но тем не менее, все равно вот это вот. При помощи вот такого вот антискрипа, покупал, естественно, я на AliExpress, и вот таких вот специальных пластиковых, кстати, очень классная штука. Как они правильно, там выдерги, отверточки, в общем, ну не отверточки, конечно. В общем, ими очень легко весь пластик аккуратненько поддевать. Мы сегодня это все дело исправим. Снимается она очень легко. Вот за самую нижнюю поддеваем. Вот так вот аккуратненько. Дальше можно рукой. Вот так вот раз и два. Все, мы сняли. И нам как раз нужно проклеить вот эти вот все места. Сначала, естественно, нужно обезжирить. Я купил обычный обезжириватель. Можно здесь вот отцепить. Мне одной рукой неудобно. Итак, вот отцепили все. И либо вот здесь можно проклеить все это дело, либо вот здесь. Я думаю, лучше всего вот здесь вот все это будем дело проклеивать, чтобы у нас здесь ничего не дребезжало. У меня вот такой обычный обезжириватель. И все хорошенечко здесь протираем, чтобы у нас приклеилось все хорошо. Как поролончик такой, только знаете, такой какой-то он надавливаешь, он такой принимает маленько форму. Остается типа такого, в общем. Ну и с такой липкой, очень липкой стороной. Значит, будем проклеивать вот так вот места, где это все у нас соприкасается. Так, нам еще ножнички нужны. Либо оторвать можно, наверное. Да, легко отрывается. Итак, ну вот, типа такого у меня получилось. Я прямо здесь, где клипсы вставляются, думаю, между клипсами тоже сейчас все зажмется и будет прям вообще все ок. Можно, наверное, даже чуть потолще слой, где-то двойной. Ну, вот так вот, я думаю, по идее, только намного аккуратнее должно быть с завода. Все-таки цена вопроса, блин, копейки. Здесь вот держится все просто на таких защелках и вот на таких клипсах. Нет, ну, конечно, не получилось у нас вся дверь тут проклеена и совсем, конечно, качественная акустика, но вот эта штука не дребезжит и нету такого бррр-бррр. Прям вообще классно. Да, не буду долго музыку включать, потому что авторские права и так далее. Ну, в общем, суть вы поняли. Вот так вот, по идее, надо проклеить все. Вот таким вот образом можно избавиться от любого скрипа или бррр такого вот по бррр. В общем, пластика на всех стычках, вот таких вот все. То есть, если вы разбираете, лучше сразу заранее купите такую ленту, все-таки стоит она копейки. Ссылку на нее, естественно, я оставлю в описании. И можно все проклеить, и будет все у вас здорово. Всем спасибо за просмотр, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал. Всем добра, удачи, позитива, хорошего настроения. Пока-пока.